Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале LongSwim. Тем, кто смотрит это видео первый раз, пожалуйста, подписывайтесь на наш канал. Обязательно ставьте лайки, нажимайте кнопку «Поделиться». Эти действия помогают нам продвигать наши видео. Обязательно пересылайте это видео своим друзьям и знакомым по электронной почте, по социальным мессенджерам. Завтра друзья, ваши знакомые увидят это видео, поймут, что в этом видео есть много интересной и полезной информации, и вам будет что обсудить послезавтра и на ближайшее будущее. Тема сегодняшнего видео – что тормозит твои 8 сфер жизни. Это видео войдет в плейлист «Май», и мы в 5-м месяце этого года рассматриваем внешние и внутренние факторы, которые влияют на скорость реализации ваших целей в 8 сферах жизни. Также мы рассмотрим, как на это влияет состояние, в котором находится ваш любимый человек, любимая женщина, любимый мужчина, и как эти состояния очень сильно влияют на ваше решение принимать решение о дополнительной задаче или эту задачу отложить на потом. Устраивайтесь поудобнее. Те, кто автомобилисты, напишите, пожалуйста, в комментариях, устраивает ли вас качество звука, какую историю успеха вы хотели рассказать в комментариях. Мы еще раз вернемся к миссии колеса жизненного баланса LongSwim. Миссия колеса жизненного баланса LongSwim – это стремление к профессиональному и личному долголетию. И исходя из того, что профессиональное и личное долголетие, если мы его принимаем как ценность, позволяет нам ставить неограниченное количество задач в каждой сфере. Обычно в каждой сфере можно ставить 5-7 задач. Если вы находитесь в состоянии 4-8, то есть вы больше ориентируетесь на действия. Если вы находитесь в состоянии 0-4, то есть только начинаете изучать колесо жизненного баланса, или считаете, что колесо жизненного баланса вам нужно выборочно для того, чтобы решать какие-то сложные задачи, или просто вы хотите тестировать колесо жизненного баланса LongSwim, попытаться понять, нужно оно вам вообще или это проще порекомендовать своему другу. В данном случае ставьте по каждой сфере 1-2 задачи, и таким образом у вас будет вполне достаточно возможностей и времени для того, чтобы по концу года заявить, что вы все поставленные задачи по колесу жизненного баланса LongSwim выполнили, и вас можно поздравить с таким замечательным успехом. Если вы люди в состоянии 8-10, вы уже тщательно отобрали те цели, которые вам приемлемы для достижения в этом году, я вас поздравляю. Как правило, по концу года у вас будет 50-60 выполненных задач, завершенных в срок, с хорошим результатом. Почему? Потому что люди состояния 8-10, они уже 3-4 года посвятили изучению инструментариев, которые есть в колесе жизненного баланса. Еще раз напоминаю, что колесо жизненного баланса LongSwim – это открытая система. Это такая таблица Менделеева, в которой вы можете добавить свой инструментарий, который вам помог лично, который вы рекомендуете для других, или с этим инструментом у вас связана какая-то ваша история успеха. Основные факторы, которые тормозят ваши 8 сфер жизни, имеется в виду развитие, стремление к своим целям, как правило, это внешние факторы, если вы находитесь в состоянии 0,4. Еще раз напомню, что в колесе жизненного баланса LongSwim мы все свои состояния оцениваем по 10-бальной шкале. Диагностику колеса жизненного баланса необходимо делать периодически, 1 раз в квартал, 1 раз в полугодие, 1 раз в год. Все зависит от вашего понимания, как вы результатом этой диагностики сможете воспользоваться. Если вы прорабатываете сферу семья и отношения, рекомендую вам колесо жизненного баланса любимого человека делать минимум 2 раза в год. Это позволяет вам, во-первых, лучше понять, чем живет ваш любимый человек, любимая женщина, любимый мужчина. Второе, самое главное, вы можете очень легко наметить совместные действия после проработки колеса жизненного баланса. Почему? Потому что у вас будет перед вами листок,
с пониманием, что вы можете предложить из совместных действий своему любимому человеку. Дальше ваш любимый человек может ваше действие принять. Это намного проще, чем что-то создать, что-то выдумать. Он может довериться вашему выбору или может неожиданно он вам поведает о своих планах, мечтах, целях. То есть кредит доверия между вами будет увеличиваться. Вы поймете, что, потратив время на изучение своего любимого человека, используя колесо жизненного баланса, вы увеличиваете ваше взаимопонимание в ваших отношениях. Итак, как внешние факторы влияют на людей состояния 0,4? Внешние факторы, если тормозят ваши сферы, мы всегда стараемся найти какую-то пользу в этих внешних факторах, потому что в ближайшей перспективе это, конечно, плохо. Ваши цели отодвигаются на какой-то неопределенный промежуток времени. Вам некоторые цели придется приостановить, некоторые проекты заморозить. Но для людей состояния 4-8 это означает то, что нужно набраться опыта. Личный опыт мы можем получить в сфере личностный рост. Поэтому сфера личностный рост, если вы ее прорабатываете или используете регулярно, она помогает вам с внешними факторами справиться с точки зрения повышения своего профессионального уровня. То есть вы получаете чужой опыт, пробуете чужие навыки, пробуете чужие инструментарии, что-то вам подойдет, что-то не подойдет, но у вас уже будет такое внутреннее спокойствие от того, что задача действительно достаточно сложная. Еще раз напомню, что когда вы ставите цель, вы для себя должны составлять такой вот лист ожидания, что вы эту цель можете выполнить не обязательно с первой попытки, это может быть вторая, третья попытка, и, возможно, вы эту цель сможете достичь не в этом году, а только в следующем. А теперь давайте рассмотрим внутренние факторы на то, как они влияют, в чем они проявляются. Внутренние факторы связаны у нас с сферой духовный рост и творчество. Это ваши жизненные принципы, ваши ценности, которые для вас важны, ваши красные линии, которые вы не хотите нарушать. Эта сфера духовный рост и творчество, она обязательно должна быть в динамике. Минимум раз в 3 месяца к ней нужно обращаться. Почему? Потому что жизненные принципы, которых у вас там, допустим, 8-10, они не должны тормозить вашу инициативу, не должны быть ограниченным фактором. И чаще всего это больше касается людей в состоянии 4-8. То есть люди в состоянии 0,4, если складывается какая-то возможность, они достаточно легкие и быстрые на подъем, они быстро с полуслова буквально понимают, что вот это вот должно сработать, то есть это шанс на удачу, и они это очень легко внедряют в свою повседневную практику. Люди в состоянии 4-8, они больше консерваторы, им нужно вот такой вот накопительный эффект для вдохновения, то есть если что-то идет не так, тормозится. У людей в состоянии 4-8 это нужно всегда рассматривать сквозь призму его миссии «я сам, я сама», то есть это нужно обязательно понять самому, попробовать это принять через свои какие-то внутренние ощущения. Ощущения это все достаточно медленно, и поэтому внутренние факторы, они здесь людей в состоянии 4-8 будут гораздо больше тормозить, чем внешние факторы. У людей в состоянии 4-8 адаптация к внешнему давлению, она очень высокая. Они под внешнее давление не продавливаются, их очень сложно сломать внешними обстоятельствами, а вот внутренние факторы, они играют очень большую роль для состояния 4-8. Теперь давайте рассмотрим, как внутренние факторы влияют на людей состояния 8-10. Как правило, люди состояния 8-10 – это везунчики, любимцы Бога, можно дать такое определение, и для них внутренние факторы – это этап структурирования их опыта, поиск определенного инсайта, и у них сфера духовный рост и творчество, как правило, обладает 2 элементами. У них есть какое-то классное хобби, которому они регулярно уделяют время. Занятие этим хобби дает возможность перезагрузиться, сконцентрироваться на глубоком анализе происходящего и структурировании своего опыта. Через инсайты и хобби они находят потрясающее, гениальное решение. С этим связано большое количество открытий в науке и технике. Поэтому, если вы чувствуете, что ваши внутренние факторы вас тормозят в достижении цели, развивайте сферу духовный рост и творчество, и таким образом
вы будете структурировать ваш опыт, то есть он нуждается в большом количестве времени для структурирования. И если вы будете задействовать при внутренних факторах, которые вас тормозят, две сферы: личностный рост и духовный рост, и творчество, таким образом вы сможете найти взаимодействие с внутренними факторами, которые вас тормозят, и найдя вот это вот взаимодействие, дальше ваши дела пойдут очень гармонично. Колесо жизненного баланса Long Swim, оно дает специальный инструментарий для того, чтобы вы умело и гармонично взаимодействовали со своим внешним окружением, это что касается сферы друзья и окружения. Также вы могли гармонировать свои внутренние жизненные принципы, это сфера духовного роста и творчества. Для этого существуют разные инструментарии. Один из этих инструментариев – это ваш дневник и ежедневник, которых бесчисленное количество и множество. Основная цель использования ежедневника и еженедельника, планера, для того, чтобы понимать, какие факторы, как вы считаете, вас тормозили в этом месяце, в следующем месяце, и проведя анализ факторов, которые, по-вашему, тормозят вашей сферы жизни, приводит вас к тому, что нужно или еще раз подтверждать ценность цели, к которой вы стремитесь, или вам необходимо понимать, что это ваш первый опыт, который вы получаете при реализации этой задачи, и этот опыт, он требует какого-то более осторожного подхода к информации. Но если это проект повторяющийся или это дело, которое вы делаете не один раз, это повторяющийся объект, это какая-то более-менее рутинно-профессиональная деятельность, используйте дневник, проработав все факторы через сферу духовный рост и творчество, просто это внутренний диалог с самим собой, вы понимаете, что с внутренними факторами, с которыми у вас не найдено взаимопонимание, в следующем году, в следующем месяце возможно полное взаимопонимание, потому что вы сумели найти подход, как с этим можно классно взаимодействовать. Итак, подводим итоги сегодняшнего видео. Что тормозит твои 8 сфер жизни? Я повторюсь, это внешние факторы, очень важные для людей состояния 0,4. Для людей состояния 4-8 прошу обратить внимание на ваши внутренние факторы, ваши сомнения, неуверенность и так далее. Для людей состояния 4-8, для тех, которые гармонично развиваются и противодействуют внутренним и внешним факторам, большая просьба обратить внимание на наставничество. Передача вашего опыта очень важна для вашего ближайшего и дальнего окружения. Не забывайте писать свою историю успеха, не ленитесь поделиться своей информацией, которая была для вас инсайтов. Пишите мотивирующую историю успеха у нас в комментариях. Всем желаю хорошего дня, приятного просмотра. У вас все получится. Я в вас верю.